На Кольском полуострове насчитывается более 50 памятников природы, в их числе Ирин-гора, расположенный на юге области. Это один из крупнейших по площади объектов, имеющий статус особо охраняемой территории. Правда, чтобы добраться до него, необходимо пройти на лодке через систему озер и протоков Кавдозерского водохранилища. И это порядка 65 километров. Озерами и протоками Кавдозерского водохранилища от поселка Зеленоборский на расстоянии 44 километра по прямой и 65 километров по системе озер мы подходим в озеро Пудос и приходим к береговой линии охранной зоны Иван-горы. Комплексный памятник природы Ирин-гора – это 3 отдельных участка, имеющих природную ценность. Ирин-гора, Иванова гора, гора Винча. Статус особо охраняемой территории они приобрели в октябре 2013 года. С той поры посетители памятника должны соблюдать определенные правила и требования, установленные природоохранным законодательством. Перечень ограничений небольшой, но довольно значимый. Здесь необходимо сохранять ландшафты, которые имеются у данных объектов, не допускать на сегодняшний день любые виды рубок, а также заготовки лишайников, осуществление подсочки лесов, прохождение каких-либо видов транспорта по территории и охранной зоне заказника, не допускать строений на территории заказника, сохранить это в комплекс в таком виде, в котором он состоялся до момента его издания. Это только на первый взгляд кажется, что здесь не ступала нога человека. На самом деле в летний период на территории памятника Ирин-гора можно встретить туристов со всех уголков нашей страны. Уставшие от суеты большого города, здесь нередко проводят летние каникулы жители Москвы и Санкт-Петербурга. Какой след они после себя оставляют, проверяют лесничие. Километр за километром они обследуют охраняемые законом территории. Мусора никакого мы не нашли, незаконных построек не обнаружили. Ну, здесь, по всему, видимо, из-за труднодоступности здесь просто-напросто, кроме туристов, мало кто бывает. Проезжали мимо 2 стоянок, там чистота и порядок. Но все-таки чувствуется, что и до сюда добираются туристы. Задача лесничих не только следить за тем, как соблюдается режим посещения особо охраняемой территории, но и формирование предложений по проведению на территории памятника разного рода исследований. Еще одно направление в работе – разработка маршрутов, привлекательных для туристов. Ведь Ирин-гора – идеальное место для организации экскурсионных туров, для того, чтобы показать северянам то, ради чего организуются режимы охраны. Познакомить людей с редкими растениями, которые здесь произрастают, и, конечно же, сохранить эти редкие виды. Хочешь узнать больше? Пульс города ВКонтакте. Все самое актуальное и интересное. Заходи, комментируй, предлагай свои новости.